Добрый день! Мы рады приветствовать вас на пресс-конференции по случаю зажжения и начала эстафеты огня вторых зимних международных спортивных игр «Дети Азии». В сегодняшней пресс-конференции принимают участие президент Международного комитета «Дети Азии» Владимир Максимов, руководитель группы подготовки дирекции игр «Дети Азии» Вадим Искандаров и заместитель министра физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия Гаврил Махначевский. Наша пресс-конференция будет разделена на 3 блока по выступлениям 3 спикеров, и завершающий блок – это ответы на ваши вопросы. Единственный момент – время нашей конференции ограничено, поэтому просим придерживаться регламента. Заранее вас благодарим. Приветственное слово предоставляется президенту Международного комитета «Дети Азии» Владимиру Максимову. Добрый день, уважаемые коллеги и журналисты. Разрешите вас поприветствовать от имени Международного комитета. Мы все готовимся, и мы, и вы, конечно, наравне со спортсменами готовимся к, скажем так, главному спортивному событию этого года, вторым зимним международным спортивным играм «Дети Азии». Находимся сегодня на финишной прямой. Буквально вот, скажем так, причина задержки – это у нас сейчас проходил организационный комитет с губернатором Кемеровской области Сергеем Евгеньевичем Цивилевым проводили по ВКС. Очень такое подробное совещание состоялось, поэтому сейчас, скажем так, в ежедневном формате у нас ведется работа по подготовке. Ну и самое главное, конечно, самое ближайшее событие – это, конечно, зажжение огня игр, которое состоится завтра на территории национального парка Ленские столбы. Как вы знаете, в 2018 году правление Международного комитета приняло решение утвердить местом зажжения огня игр «Дети Азии», как и летних, так и зимних, национальный парк Ленские столбы. О чем это говорит? О том, что где бы игры ни проходили, огонь игр за определяемый организационным комитетом срок зажигается на территории национального парка Ленские столбы, и первый этап эстафеты должен пройти в столице республики, на родине игр в городе Якутске, который 22 января состоится здесь. Также, я думаю, коллеги по этому поводу тоже информацию более подробную скажут. Поэтому всех приглашаем принять участие, у кого есть возможности, в церемонии зажжения. Понятно, что это далеко, но у нас эти ваши коллеги из НВК Саха, и с федеральных каналов, и других интернет-ресурсов будут вести запись. Соответственно, мы это все покажем населению. Ну и, конечно же, 22 числа присоединиться к первому этапу эстафеты огня вторых зимних международных спортивных игр «Дети Азии» на территории города Якутска. Ну и, конечно же, приглашаю всех к участию, освещению игр с 23 февраля по 5 марта на территории Кемеровской области, для того, чтобы максимально довести всю эту информацию в части участия наших спортсменов, я имею в виду республики, и в целом спортсменов, которые будут принимать участие, потому что по составу участников обещают игры быть очень насыщенными, интересными, поэтому вкратце у меня так. Я буду готов с удовольствием ответить на ваши вопросы, интересующие в части организации, проведения всех мероприятий, связанных с играми «Дети Азии». Спасибо. Большое спасибо, Владимир Владимирович. Далее слово предоставляется руководителю группы подготовки дирекции игр «Дети Азии» Вадиму Искандарову. Добрый день. Моя задача здесь, безусловно, представить и форму, и факел, и капсулу огня, которую мы привезли специально для церемонии зажжения и проведения эстафеты огня первого ее этапа в городе Якутск. Вот сейчас вы можете видеть форму, которую изготовили для факелоносцев, то есть вот так будут выглядеть факелоносцы как в Якутске, так и на территории Кузбасса. Специально выбраны яркие цвета, так как игры наши яркие, запоминающиеся, поэтому именно в таком стиле, в довольно легком, молодом мы сделали эту форму. Что касается капсулы огня, сейчас я попрошу ребят открыть, наверное, кейс с капсулой, показать капсулу.
ту самую капсулу, в которую буквально завтра будет помещен огонь игр. И в этой капсуле хранители, которые уже готовятся к завтрашнему мероприятию на территории национального парка Ленские столбы, они в этой капсуле будут транспортировать огонь сначала в Якутск, где 22 числа, уже сказал Владимир Владимирович, будет проходить эстафета огня, первый ее этап. И потом в этой же капсуле огонь поедет в Кузбасс. В Кузбассе он посетит все города-организаторы. Эстафета пройдет по всем городам-организаторам, а их впервые 4. И также будут спецпроекты. Спецпроекты это определенные места, которые отражают культуру и достояние нашего края, Кузбасса. Соответственно, факел. Тоже вы можете видеть факел, факел, один из факелов, которые будут использованы при эстафете. Сделан он в бело-голубых тонах. Скажем, плавные линии будут олицетворяют то, следы от лыж, от коньков, спортсменов на снегу, на льду, потому что игры у нас зимние, и все пройдет у нас именно зимой. Что касается формы, давайте еще сделаем на ней небольшой акцент. Форма учитывает то, что это зимние игры, безусловно, это спортивные костюмы, а также это утепленные детали одежды, это штаны к комбинезону и куртки, также шапки, шарфы и перчатки, чтобы наши участники как игр, так и, собственно, эстафеты огня в погодных условиях Кузбасса чувствовали себя комфортно и тепло. На данный момент у вас все, у меня все, я готов ответить на вопросы чуть позже. Спасибо, Вадим Викторович. Завершая выступление спикеров, слово предоставляется заместителю министра физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия Гаврилу Махначевскому. Спасибо. Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович, Вадим Викторович, уважаемые журналисты. Как сейчас отметили, тоже в эти дни особенный день, потому что это уже войдет тоже в историю. Вторые зимние международные спортивные игры «Дети Азии» будут проводиться, как вы знаете, уже в Кузбассе, Кемеровской области. И огонь игр, как говорится, тоже будет зажжена у подножия Ленских столбов. И в эти дни, завтра и послезавтра огонь, то есть будет мероприятие именно организовано к огню, да, и уже в понедельник будет направлено в этой, как показали сейчас, в капсуле Кемеровской области в Кузбасс. Так, мы тоже с интересом ждем эти игры, потому что все-таки зимние игры и виды спорта у нас, скажем так, развиваются таким вторым дыханием тоже. И игры «Дети Азии» дают большую возможность нашим детям принять участие в таких международных спортивных играх, как игры «Дети Азии». Поэтому мы, наша делегация, как подготовка сборной команды Республики Саха-Якутия готовится в полную. И уже тоже, как сказали в начале игр, прибудет в Кемеровской области и будет принимать участие. Далее тоже будем отвечать на вопросы о подготовке сборной команды и в целом эстафете огня здесь, в городе Якутске. Спасибо. Большое спасибо, Гаврил Михайлович. На этом мы завершаем выступление спикеров и переходим к вашим вопросам. Уважаемые коллеги, просьба использовать микрофон, который находится позади вас. Юлия Бочкарева, ТАСС. Хотелось бы задать вопрос Максиму Владимиру. Сколько участников ожидается на предстоящих играх и сколько волонтеров будет принимать там участие? Спасибо. Да, но на сегодняшний день количество участников, спортсменов только порядка 1000 человек уже из 13 стран Азии. Соответственно, по волонтерам у нас в играх будет задействовано 650 волонтеров из 13 регионов страны. География такая достаточно широкая, скажем, от Якутии до Калининграда, практически с многих частей России они будут задействованы.
Самое большое количество волонтеров, конечно, будет задействовано в столице игр, в городе Кемерово. Вот, поэтому, ну, надо сказать, что, как я уже говорил, формат соревнований, он немножко есть нововведение. Ну и, конечно же, это все сделано для того, чтобы популяризировать в первую очередь зимние виды спорта в Азии и, соответственно, придать красочность спортивным соревнованиям. Вот, допустим, по хоккею у нас буквально в воскресенье мы совместно с организационным комитетом проводим жеребьевку игр хоккейного турнира. Хоккейный турнир у нас разбит на две части, на два дивизиона. Впервые это у нас, то есть, скажем так, хоккейные регионы и не хоккейные регионы, скажем, начальный уровень региона, второй дивизион. Вот, соответственно, вот, соревнования по хоккею, они начнутся, это, скажем так, самый ранний турнир, который начинается, он начинается 24 февраля уже, первые игры состоятся, и до финала у нас состоится 3 марта. Соревнования пройдут в городе Новокузнецк. Общий состав делегаций на сегодняшний день порядка 1500 человек, спортивных делегаций. Это и тренеры, и спортсмены. Завтра состоится зажжение, и, конечно, это все будет проходить в аномально холодных условиях. Хотелось бы узнать вот завтра, может быть, вот именно про меры безопасности, того, чтобы все прошло вот очень хорошо. Какие работы ведутся там уже на месте, там на Ленских столбах? Ну, я вкратце скажу, я думаю, Гавриил Михайлович добавит, потому что на территории республики создан организационный комитет по подготовке церемонии зажжения с участием представителей всех заинтересованных органов, в том числе и органов, отвечающих за безопасность жизнедеятельности. Соответственно, будет дежурство, организовано дежурство и спасателей, других служб. В месте проведения подготовлены 3 палатки обогрева. Вот, по, скажем так, на протяженности трассы до Ленских столбов также будет работать и служба техподдержки автомобильного транспорта, потому что, ну, путь, скажем так, не близкий, несмотря на то, что и дорога, как бы, она в последние годы стала лучше. Вот, конечно же, вопросам безопасности очень большое внимание уделяется, поэтому я думаю, что с учетом климатических условий, ну, надо сказать, что вносит она свои коррективы, мы видим и задержки авиарейсов, вот, ну, думаю, что все гости должны прибыть вовремя. Вот, к сожалению, Анна Ивановна как раз-таки Багалей из-за задержки не принимает участие в сегодняшней пресс-конференции, поэтому, ну, сегодня они уже вылетели, вечером будут, поэтому здесь в этой части, конечно, есть коррективы, ну, такие небольшие моменты организационные, ну, на то они и решаемые, скажем так, в рабочем порядке, поэтому, ну, мы уже, как бы, скажем так, задумались о том, что в будущем, наверное, зимние игры надо будет нам где-то в апреле провести, чтобы зажжение, потом в марте или в конце февраля, потому что действительно, вот, ну, здесь выпала ситуация, то есть декабрь, мы рассматривали сроки либо декабрь, либо январь, но мы сами видели, что ноябрь-декабрь у нас очень теплый был, соответственно, это вопрос переправы через реку Лену, поэтому было принято решение все-таки утвердить в январе, для того, чтобы за месяц огонь уже был доставлен в субъект проведения в Кемеровской области. Какую температуру завтра ожидаете? Уточняли, наверное? Ну да, по сводкам на завтрашний день вместе зажжения, скажем так, неделю назад еще был очень оптимистичный прогноз, но на завтра обещается в момент проведения церемонии минус 39, минус 41. Спасибо. Вопрос к Гаврилу Махначевскому. Хотелось бы узнать, вот на вторых зимних играх сколько спортсменов из Якутии примут участие? Так, сборная, значит, готовится 62-3, то есть участников будет. Всего в играх представлено, в вторых играх представлено по 10 видам спорта, но сборная республики будет участвовать по 6 видам спорта. Так, ну, в том числе и девушки, и юноши. Значит, команда сейчас в основном тоже проходит учебно-тренировочные мероприятия. Большинство, да, это и в Челябинске, в Москве, Подмосковье,
где они проходят, вот как я сказал, тренировочные мероприятия. Но в прошлых играх, первых играх, где проходили игры в Южно-Сахалинске, мы завоевали 3 медали. Это по биатлону и по лыжным гонкам, поэтому нашим детям действительно будет трудно состязаться с другими соперниками, но тем не менее мы надеемся, что сборная команда завоюет медали разные пробы, да, то есть это мы надеемся по лыжным гонкам, и если наши тоже по жеребьевке, можно даже сказать, по итогам наша сборная по хоккею тоже очень надеемся, что пробьется вот в призеры данных игр. Так, ну и, конечно, соответственно, будут и тренера, и представители команд, и руководитель тоже, наше министерство тоже направится, примет участие в этих играх. Спасибо. И вопрос Вадиму Искандарову. Хотелось бы узнать поподробнее про первый этап эстафеты. Расскажите, пожалуйста, именно маршрут, какой он будет именно в Якутске. И хотелось бы узнать, куда именно, в какие города отправиться в Кузбасс, получается, отсюда, из Якутска в Кузбасс, и когда завершится эстафета. Спасибо. Смотрите, да, эстафета огня у нас пойдет 22 числа. Она начнется на памятнике Петру Бекетову и пройдет, собственно, по улицам Якутска до Ледового дворца Лейбл-Тур. Соответственно, там хранители огня забирают огонь в капсуле, и на этом церемония эстафеты заканчивается, после чего уже 23 числа огонь улетает в Кузбасс, в регион Приведения, и начинает свое шествие по Кузбассу 24 января в городе Новокузнецке. Это крупный город в южной агломерации нашего края. Как раз в Новокузнецке, вот Владимир Владимирович рассказал, у нас пройдет хоккей, а это одно из самых, скажем, зрелищных и самых ожидаемых в Кузбассе видов спорта, потому что Новокузнецк изначально хоккейный город, там очень ждут, команда Кузбасса тоже очень готовится к этому соревнованию. Соответственно, и там еще пройдет фигурное катание. Соответственно, по Новокузнецку, в Новокузнецке стартует эстафета. Она стартует 24-го, как я уже сказал, после чего переезжает огонь в Таштагольский район. В Таштагольском районе у нас, ну это тоже, естественно, город, где проходят игры. Там на горе Туманная, горнолыжный спорт, и, соответственно, в поселке Шерегеш. Я думаю, знаете про этот курорт, слышали. Это, собственно, одна из наших гордостей Кузбасса, очень хороший горнолыжный курорт тоже. Значит, там пройдет у нас волейбол на снегу. Это новый демонстративный вид спорта, который мы внедрили в эту программу. Нам разрешили это сделать, и я думаю, что этот спорт надо развивать. Довольно новый, если кто-то его не видел, посмотрите, довольно увлекательное зрелище. А что касается Таштагола, после Таштагола мы передаем эстафету огня в Междуреченск, очередной город, в котором будут проводиться игры. Эстафета проходит по Междуреченску, и 25 февраля, в день открытия, эстафета заканчивается уже в столице игр в Кузбассе, в Кемерове, в городе Кемерово. Соответственно, закончится она в Ледовом дворце Кузбасс на церемонии открытия, когда мы зажжем огонь в чаше, и тем самым ознаменуем открытие вторых зимних международных спортивных игр «Дети Азии» в Кузбассе. Можно уточнить, сколько населенных пунктов охватит всего эстафета? Конкретно населенных пунктов у нас будет 4, то есть это 4 города-организатора, которые примут игры. При этом сейчас разрабатываются, я уже сказал, спецпроекты, в которые, это спецпроекты, что мы имеем в виду под спецпроектами, это определенные места, которые олицетворяют, это культурные места, которые олицетворяют Кузбасс как регион. Давайте для примера скажу, что Кузбасс это прежде всего угольный край, и я думаю, что огонь игр обязательно посетит разрез, возможно, самый крупный разрез, и не буду раскрывать все секреты, вы видите, я думаю, следите за эстафетой огня. Это будут достопримечательности Кузбасса, чтобы люди как можно больше узнали о регионе. Спасибо.
чуть-чуть немножко вернуться, если вот Григорий Михайлович говорил по подготовке сборной, я думаю, что надо очередной раз напомнить, что форму сегодня участников эстафеты вам презентуют, скажем так, наши звездочки, выходцы, выпускники уже, скажем, игр Дети Азии. Это победительница 7-х игр Дети Азии во Владивостоке Аксинья Панова в легкой атлетике и призер в плавании Владислав Адаська. Поэтому я думаю, что сегодняшняя презентация их покажет и зарядит наших спортсменов для того, чтобы они успешно представили родную республику. Ну, я добавлю, да, насчет 22 января, насчет эстафеты огня, которая будет проводиться у нас в городе. Значит, и маршрут, еще раз повторюсь, будет начало точки, это памятник Петра Бекетова, и будет до точка Б, это дворец, Ледовый дворец Алибатр. Так, значит, будет вести огонь Павел Павлович Пенегин, олимпийский чемпион, президент Олимпийского совета Республики Саха-Якутия, народный депутат Республики Саха-Якутия. Михаил Егорович Друзьянов, заслуженный работник физической культуры и спорта Якутской ССР, первый руководитель Международных спортивных игр Дети Азии. Так, Дмитрий Николаевич Платонов, заведующий кафедрой физического воспитания и спорта Арктического государственного агротехнологического университета. Так, Петр Петрович Лукачевский, почетный работник общего образования Российской Федерации, заслуженный тренер Республики Саха-Якутия по лыжным гонкам. Альберт Иванович Трофимов, заслуженный работник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, кандидат в мастера спорта СССР по лыжным гонкам, 10-кратный чемпион Республики Саха-Якутия по лыжным гонкам. Аял Григорьевич Макаров, мастер спорта международного класса по спортингу, чемпион мира, чемпион Европы, 11-кратный чемпион Республики Саха-Якутия. Аксинья Дмитриевна Панова, она вот здесь присутствует, победительница 7-х международных спортивных игр Дети Азии, победитель всероссийских соревнований Приморская весна. Да, и далее Анюта Сергеевна Попова, мастер спорта Российской Федерации по биатлону. Дмитрий Петрович Егоров, мастер спорта России по лыжным гонкам, 3-кратный призер России по лыжным гонкам среди юниоров. И Владислав Витальевич Адаська, призер 7-х международных спортивных игр Дети Азии по плаванию, призер чемпионата Дальневосточного федерального округа по плаванию. Вот таким составом будет эстафета огня у нас 22 января в городе Якутске. Уважаемые коллеги, у вас есть еще вопросы? Ну, я повторюсь, акцент все-таки у нас будет по лыжным гонкам. И надеемся на наших ребят, хоккеистов. Но здесь уже лед покажет. Да, правильно. Ну, конечно, сильны те федеральные округа, которые и Сибирский федеральный округ, и из центра, но тем не менее, конечно, мы надеемся на наших всех ребят, которые покажут себя в лучшей стороны, и мы их верим в них и покажут свой самый лучший результат. Конечно, они будут волноваться, конечно, на этих крупных международных спортивных играх. Вот спросите у наших героев, всегда будет волнение, потому что это же все равно крупные, большие старты. Ну и от этого и рождаются чемпионы, которые, пройдя те такие соревнования, старты, поэтому, конечно, мы на большее количество медалей. Ну, по
регионам, ну, это, конечно, традиционно Сибирский федеральный округ, Уральский федеральный округ, который в неофициальном командном зачете на первых играх занял первое место, Урал. Конечно же, это сборная города Москвы, потому что ну, в большинстве видов спорта представлены первые номера страны, в том числе и по фигурному катанию, про который сейчас Гавриил Михайлович тоже говорил. Ну, вообще на этот турнир мы, скажем так, возлагаем большие надежды, потому что по составу участников, по географии очень хороший, сильный состав должен быть. Ну и по уровню подготовленности, если судить по предыдущим играм, на Сахалине, допустим, да, была хорошая география и состав, ну, соответственно, победительница, допустим, первых зимних игр по фигурному катанию в последующем стала победительницей юношеских Олимпийских игр. Призером уже взрослых этапов Кубка мира вошла в финал Олимпиады в Пекине, это корейская фигуристка. Среди мальчиков тоже Данил Самсонов был призером юношеских Олимпийских игр и призером и победителем этапов молодежного Кубка мира. Поэтому здесь надо сказать, что, ну, скажем так, для наших фигуристов в такой компании попасть будет в финал. Я думаю, это хороший результат будет для дальнейшего развития данного вида спорта у нас в республике, вот, и повышения мастерства юных спортсменов. Поэтому, ну, как Вадим Викторович сказал, Новокузнецкий там не только ждут хоккей, но и фигурное катание, поэтому по насыщенности очень хорошая спортивная программа будет в Новокузнецке. Поэтому, если, скажем так, потенциальным зрителям одна из рекомендаций, какой из 4 городов ну, необходимо будет посетить, и, конечно, понятно, все территории надо посетить, но вот по спортивной программе одной из самых интересных, конечно, будет в Новокузнецке. Надо сказать, что турнир по фигурному катанию и полуфинальные и финальные матчи будут транслироваться в прямом эфире на телеканале Матч ТВ, который у нас определен, утвержден официальным бродкастером игр, и будет проводить съемку и трансляцию соревнований, максимального количества соревнований со всех территорий, со всех 4 территорий, порядка 210 человек персонала будет организовывать трансляцию игр. На сегодняшний день подтверждение получено от 13 стран. Сейчас ведется работа по приему именных заявок. Я думаю, что, скажем так, мы ее завершим к 1 февраля, и 1 февраля мы озвучим эти страны. На сегодняшний день могу сказать, что большая команда из Республики Казахстан. Все вы знаете, что буквально в конце года правлением комитета было принято решение о допуске команды Республики Беларусь. Тоже 72 спортсмена будут принимать участие в играх впервые. И, ну, учитывая то, что, как вы спросили, какие страны могут, скажем так, зарубиться, да, в неофициальном общекомандном зачете, Республика Беларусь может показать хорошие результаты, потому что они признанные лидеры и в фристайле, и в лыжных гонках, поэтому здесь, я думаю, тоже хорошая будет конкуренция, и они только приукрасят данный турнир. Вот. Если брать со стран Азии, ну, вот понятно, что Центральная Азия у нас будет представлена, я уже сказал, Казахстаном, команда Кыргызстана, хорошая команда едет, и надо сказать, что буквально в декабре месяце спортсмены из этой республики проходили учебно-тренировочные сборы в рамках нашей образовательной программы на территории Беловского муниципального образования в городе Белово, это в Кемеровской области. Спортсмены по горным лыжам, хоккею и лыжным гонкам вот, в течение 2 недель проходили сборы в Кемеровской области. Так же, как и сборная Узбекистана по хоккею была в Кемерово на учебно-тренировочных сборах.
Да, у нас, понятно, это, я уже говорил, уникальные игры. Владимир Владимирович не даст соврать. Это действительно будет очень интересный опыт. У нас, да, разбросаны города, то есть это у нас идет по всей области. У нас, соответственно, чтобы было понимание, от Кемерово до Новокузнецка это заставляет около 2 часов езды. Ну, я говорю про автобусную, то есть не будем говорить про то, как едут автомобили. Будем говорить о перевозке детей. То есть дети автобусом доедут, команды часа за 2, это из Кемерово до Новокузнецка. Что касается Таштагола, там будет уже в районе 6 часов. Но у нас предусмотрены специальные направления железнодорожного транспорта, то есть у нас после церемонии открытия дети, церемония открытия, которая пройдет 25 числа, 26 числа у нас дети на 2 составах железнодорожного транспорта отправляются по местам проведения соревнований, соответственно, кто в Новокузнецк, кто в Таштагол, кто в Междуреченск. Это комфортабельные поезда, поэтому они заедут туда намного быстрее, чем на автобусе, быстрее и в том числе и безопаснее. По завершении спортивной программы игр в своих городах, они 3 числа едут обратно на этих же поездах, возвращаются в Кемерово для проведения участия в церемонии закрытия. Ну, естественно, те, кто в Кемерово, остаются в Кемерово. То есть транспортное обеспечение будет построено именно таким образом. Уважаемые коллеги, если у вас появятся дополнительные вопросы или понадобится информация по вторым зимним международным играм «Дети Азии» или по церемонии зажжения огня и эстафете огня, то вы можете обратиться по номеру WhatsApp 8 999 245 06 28. 8 999 245 06 28. Благодарим вас за участие в пресс-конференции. Со многими из вас мы завтра встретимся на Ленских столбах на церемонии зажжения огня и в воскресенье на эстафете огня. Спасибо и до встречи. Да, я хотел бы по инфраструктуре тут тоже добавить, что сказали уже, это такие, скажем так, для нас вызов, 4 города, да, а в то же время опыт. Но почему, с чем это было связано? Конечно, это при рассмотрении заявки мы смотрели и принимали решение, исходя из того, чтобы сделать максимальное, оставить максимальное наследие для региона. Соответственно, во всех 4 территориях на сегодняшний день проводится большая работа. И вот сегодня по итогам организационного комитета, скажем так, что главное наследие – это инфраструктура, которая имеется. Да? Но начнем с Таштагольского муниципального образования. Губернский центр горных лыж, сноуборда, такая, скажем, мекка сноуборда России на сегодняшний день. Главное наследие – это, конечно же, строительство, монтаж кресельного подъемника. Вот, скажем так, что до этого там бугельные подъемники советских времен стояли, и вот на сегодняшний день завершилась работа, в том числе по обустройству зон безопасности. Надо сказать, что это все останется потом территорией для того, чтобы принимать и туристов, и спортсменов, и другие делегации, которые пожелают там проходить учебно-тренировочные сборы. То же самое и по Междуреченску. Заменен, и на днях будет сдача по, опять-таки, кресельного подъемника, реконструкция полностью 2 трамплинов, которые будут круглогодичными. Вот, соответственно, опять-таки тоже такая, скажем так, планы, которые существовали еще с советских времен, вот, они сегодня реализуются. То, что касается Новокузнецка, это полная реконструкция Ледового дворца кузнецких металлургов. Арена на сегодняшний день соответствует требованиям проведения матчей континентальной хоккейной лиги, любых соревнований по фигурному катанию. Вот. И, скажем так, первые соревнования, которые примут обновленный Ледовый дворец, это, конечно, «Дети Азии». На днях, опять-таки, 25 числа планируется его сдача, открытие. 24 числа наш технический делегат уже по фигурному катанию приезжает инспектировать данную площадку. Ну и, конечно же, город Кемерово, на слуху у всех Ледовый дворец Кузбасс.
со стандартной беговой дорожкой конькобежного спорта, да, и стандартным полем для игры в хоккей с мячом. Это уникальный спортивный объект, скажем так, чтобы понимать сравнение, по площади это практически 2 триумфа со всеми площадями всех блоков. Вот. И по соседству стоит многофункциональный тоже спортивный комплекс Кузбасс-Арена, который буквально сдан в конце прошлого года. Это тоже уникальный объект, и я думаю, что те журналисты, коллеги, кто приедет в Кемерово, я думаю, обязательно нужно будет посетить эти объекты, посмотреть, осветить, потому что, скажем так, Кузбасс-Арена, он, несмотря на свои огромные размеры, очень функционально сделан. В одном объекте 19 залов для 19 видов спорта одновременно. У каждого вида спорта свой зал. Причем зал оборудован таким образом, чтобы помимо учебно-тренировочных мероприятий можно было проводить мини-соревнования. То есть там от 100 до 200 посадочных мест в каждом зале, то есть каждый автономно вид спорта существует, и, соответственно, можно, это, очень уникально. Плюс там самая большая аэротруба в Европе, плюс зона для серфинга даже, то есть это, очень хороший объект. Я думаю, что в ближайшее время Кузбасс еще больше заявит себе по летним видам спорта. Вот. Ну и надо сказать, что идет работа по обновлению, в том числе и мест размещения. У нас будет задействован в Кемерово культурный кластер, тоже уникальный объект, где будут проживать спортсмены, будет организован деревня спортсменов. Вот. Ну и в каждой территории приобретены ратраки. Они на сегодняшний день уже поставлены для того, чтобы готовить трассы. В Кемерово реконструкция прошла, и сегодня сдан новый лыжный комплекс «Локомотив», где тоже обеспечены, установлены вакс-кабины, установлены объект для судейства, гомологированная трасса, то есть тоже в этой части это самое главное наследие, которое, скажем так, игры еще не начались, наследие уже на сегодняшний день обеспечено для того, чтобы в последующем это все работало для населения Кемеровской области, и не только Кемеровской области, и страны нашей, для того, чтобы привлекать больше спортсменов для занятий не только зимними видами спорта, а в целом для комфортного проведения, в том числе соревнований. Спасибо, Владимир Владимирович. Коллеги, можете подойти к трибунам, сфотографировать форму ребят тоже.